Третьеклассница 10-й школы Софья Измайлова стала победителем всероссийского конкурса. Его дистанционно проводил научно-образовательный центр педагогических проектов. 41-й год потерь и страха заревом кровавым пламенел. Двух парней в растерзанных рубахах выводили утром на расстрел. Первым шел постарше, темно-русый, все при нем, и силушка, и стать. А за ним пацан безусый, слишком юный, чтобы умирать. Ну а сзади, еле поспевая, семенила старенькая мать, о пощаде немца умоляя. «Найн», — твердил он важно, — «расстреляет!» «Нет!» — она просила, — «пожалейте! Отмените казнь моих детей! А взамен меня, меня убейте! Но в живых оставьте сыновей!» И ответил офицер ей чинно: «Ладно, матка, одного спасает, а другого расстреляем сына. Кто тебе милее, выбирает!» «Как в смертельной этой круговерти ей сберечь кого-нибудь суметь? Если первенца спасет от смерти, то последыш обречен на смерть». Зарыдала мать, запричитала, вглядываясь в лица сыновей, будто бы и вправду выбирала, кто роднее, кто дороже ей. Взгляд туда-сюда переводила. «О, не пожелаешь и врагу мук таких сынов!» Перекрестила и призналась фрицу: «Не могу». Ну а тот стоял непробиваем, с наслаждением нюхая цветы: «Помни, одного мы убиваем, а другого убиваешь ты!» Старший виновато улыбаясь, младшего к груди своей прижал: «Брат, спасайся, ну а я останусь. Я пожил, а ты не начинал». Отозвался младший: «Нет, братишка, ты спасайся, что тут выбирать? У тебя жена и ребятишки, я не жил, не стоит начинать». Тут учтиво немец молвил: «Битая!» Отодвинул плачущую мать, отошел подальше деловито и махнул перчаткой: «Расстреляет!» Ахнули два выстрела, и птицы разлетелись дробно в небеса. Мать разжала мокрые ресницы, на детей глядит во все глаза. А они, обнявшись, как и прежде, спят свинцовым беспробудным сном. Две кровинки, две ее надежды, два крыла, пошедшие на слом. Мать безмолвно сердцем каменеет: «Уж не жить сыночком, не цвести!» «Дура матка!» — поучает немец: «Одного могла бы хоть спасти!» А она, баюкала их тихо, вытирала с губ сыновьих кровь. Вот такой убийственно великой может быть у матери любовь.